Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Сральник. На дырку уходи. Анзор. Брось свой глаз кинешь, но Двойка. Добро, Двойка будет. А, нет, посадились. Квадрат, наверное, будет. Ребят, перетянул, надо было с этой толпой не забегать. Сейчас остановлюсь, приду. Тупик есть, одного снял. У их снайпера Вверх, вверх. Ой, выше, на двойке. уверенность, там Парни на подсаде заходит. снайпер Старик, стоит. не выходи, Арки? тебя пасет уже. Идет. Желтый. Они рисуются как свари. А где рисуется-то? Желтый контейнер. Хорош, снял. В тупике двое. Два медика. Ты чё? Я в него все выстрелил, все. И он не с него зажимать Бомба у там меня. можно. На синий. А из-за этого Рисовать можно в тупике? Да, А, рисуй. синий. Да. Желтый или синий где? Не шевелись, Синий я был. подлатаю Синий, тебя. Маришка. Блять, промазала. Вот вообще Мы не убиваем выиграли никакой. раунд. Маришка, он Вражеский тебя отряд хотел разбит. Вообще что-то бред был. Он тебе на Спасибо, ножичек что хотел Я в спас. него обоим из Защитите калаша, обоим из стратегические пистолета. Я с него теперь Меня нажали. Раунд начался. Не пойду больше, ребят, сейчас туда закидывать не буду. Он не прокинул там, ну. Единицы есть. Ты же красавица. Вверх есть. где-то вверх. А Это у нас второй один бег. медик, да? Да. Единица. А я тоже на Давай, За Нет, желтым, да. за желтым. Граната пошла! Проход на длине, длина. Нет, ушел. Ушел на желтый. За желтым стоят. Рисуется. Трупак держать надо, кто там убивал. За желтым. Длина. Не ражьте только, чтоб я резнуть мог. Время наше, да? Зад бы смотрели. Я твой рот ебал. Перетянут сейчас, наверное, скорее всего, перетянут. Уходи, чтоб не прокинули. Я отработаю твои Да, раны. квадрат. Просто стой смирно. Блять, поздно уже. Двое квадрат. Вот под красным уже плен зашел. Плен на Сейчас, сука, слушай же, что сзади. Планче. Блин. Все устучат. Враг уничтожил всех наших бойцов. Что-то Раунд даже не проигран. Сейчас я их, сука, покажу на Кузькину мать твари, блядь. Защитите стратегические объекты. Сейчас мой медик вообще дохнет. Мне лучше Раунд штурма взять. начался. Возьмите кто-нибудь инженер. Да у меня, Маришка, броним урон нет, я сейчас стрелял. Я просто такие позиции привыкла. Сука, блядь, да 8 патронов выдержал, желтый трое, гранату желтый кидайте. Резать идет, резает, где трупы сняли. Эй, синий вышел. Пуцнула. Блять, уже у нас наверх лезет. А это так потери, знаешь. Расслабься, ты будешь в порядке. Да, меня его не показал. Это бесполезно, я Граната! навигатором. Кидаю гранату. Идет. Медик Помогите, резать будет в медик тупике. в тупике. Тупик, медик Нет, резать Наш будет в вверх, тупик. наш вверх. Интересно. Заходи в у него. тупик. В тупик заходи. Наш вверх. Резай. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Маришка, прикол желтый, сейчас там они по 3 почти еще Защитите бегут. стратегические объекты. Давай, попробуем. Пойдем в Раунд тупик, один начался. штурм. И желтый оттуда прокидываем. Граната пошла. И сразу расходимся. Кидаю гранату. Зашел, штурмовик. Да поздно уже, поздно, зайка, он не дохнет, видишь, Да, что он делать? делся-то. Да, Он у меня вообще блядь. остановку. Блять, я вот из-за этого... Посмотри, что делает. Откуда он знает? Он сзади, Сталин. За тебя, ты. Видишь, синий есть еще и желтый. Не ваншот, не Он только в голову смотри, херачит. Да я просто не знаю, видишь же Хуя себе как-то. 13-3, ебать, что за бред? Смотри, одно в голову. Кидайте на Сейчас него бы уже. прыгать, сразу в голову стрелять. Да, берите Денчик медиков через там. денчик. На или пленту что-то. на двойке. Лезет ее. Квадрат двое и плент.
Денчик Ставит. через дым, блядь, два медика через дым хуярят. Ну пидоры, сука, конченые. Сзади блядь. лезет. Да, На да. респе он Бомба должен быть. установлена. Идет, близко уже. Тебя трупы попали. Сейчас слева, тупик. Внизу, Он стоит внизу слева. тупика. В тупике, он тебя Он тебя видит, сейчас видит голову снимет тебе. Только не вставай. Точка. Понятно, что точка, ты лол. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Ты зря Лёва. любишь. Защитите А чё стратегические он объекты. Раунд начался. Следуй за мной! Мне наверх смысла медиком идти. Не, меня Кто там все, скидывает. блядь, хоть бы раз выложил, снимай это. Нет, я в ТП скидываю. Я маленький делал нарезки, скидываю, когда меня убивают на дому. Хоть одного забанил. А чё, один Вчера забанил. Красавчик. Где? Квадрат вверх был. Наверху. Вылезли. Он же слез, ты чё, Тоня? По ящикам. Граната! Да не знаю, там флешки, 3 прилетело флешки, я ничего не видел. Это что Сверху, такое сверху, вообще, сейчас сверху. посмотри. В квадрате резает. Резает. Вот это Еще сразу получил, и сразу Оба. резал. один Бомба в углу. установлена. Резать будет. Двое Двое нам квадрат. Эй, блядь, что у меня не лекается? Рус, слева он, медик. Вон он. Квадрат пошел, сейчас убьет. Еще в квадрате. Еще там же слева. Еще в сейчас квадрат будет. штурм заходит. Заходи. Еще двое тут. Мы Давай, проиграли стрелять. раунд. Чё? Враг Ну, уничтожил ну, нашу ну, команду. Ну, Сейчас блин, патроны бы не конченые, кончили. блядь. Взорвите Троих один убить из не мог, объектов блядь. противника. 8 патронов. Давай! Раунд жопы. начался. Поберегись! Кидаю гранату! Осторожно, граната! Ну, что-то тихо. Блядь, тише, ребят, страшно самому. Ну, в капец. принципе, мы проебали момент, когда можно было выйти. Игрок бомбой убит. Встречают, да? Еще с квадрата снайпер вышел. Пасет. Наш вверх. Ресай. Бомба взята. А да, ресай. Балкон есть. Граната! Ресай, пока время есть. Снял, Маришка, снял. И это, на респу с ним как идти. Вот эта хуйня как называется? Граната! Тупик или балкон, Арк. без понятия, или время, тупик. Квадрат откуда-то. Все бойцы противника убиты. Мы победили. У которой какая-то арка есть и квадрат. Установите Вот где-то бомбу. где по Дайте центру 50, выходит эта арка. Работает в паре! Раунд начался. Бомба взята. Ребят, давай подождем еще, не знаю, если не можно зайти, туда ждать будем. Я вот вообще не люблю вот эти вот ждать, потому что это никогда Да-да. не сможешь отстреляться. Ну, Лучше сейчас не сразу будет. заходить. Вот видите? Снял Че, меня он и все. идет? Плен синий идет. Синий. Синий. Уже на синему? Да, на синем уже. Угол двое. Ушел на плент опять. В сторону квадрата отошел, за бочками примерно. На балконе есть. Блять, ну вот как вот успел? Я их подкатил. Да на пленту уже. Рус, ты из балкона спрыгнул. Угол. А, все. Я же там говорю, на углу они. Ты то не снял, да, На его? фунте. Я одного Оба же, снял, да? больше не смог. На желтом не успеешь. Нет. Здорово. Привет. Не-не, у меня это... дефали. Где? да? То есть... Где-то в это, под этой капаном. Кишкой где-то. Вон, да. Не дохнет, угол. Команда противника разбита. Миссия Минус выполнена. 4. У меня сейчас как в этот автошот был. Установите бомбу. Отвечаю, так Подсад, дернулся, подсад. блядь, этот. Раунд начался. И двойно возьмите. Также Ну что-то они аккуратненько не играем. так и всё. хорошо играют, да? Граната! Да, Да, они только не важно. В угол кидай, в угол кидай гранату. Все, резко. Сразу Там резко. двое было в углу. Тупик. Блядь, Ой, ну чё, ты через дым, балкон что ли? двое. Кидаю Балкон гранату! двое. Да он через дым стреляет, я же тебе говорю, не кидайте дым, ребят, потому что они сами стреляют. Меня пасут вообще, ну ладно, успею. Я его вырежу. снял. Стой смирно, я помогу! Я же тебя рисую, что ты. Пойдемте на единичку. Тихо, тихо. Бомба взята. Минус 2 сделали, Желтый топает, подождите. желтый топает. Денчик, Идёт желтый, тихо, тихо, уйди. Денчик лежит. Да ну нахуй, зашел к нам на респу к нам пошел.
За контейнером. Давай резай сразу на желтом. Ролики, ребят, я сейчас сдохну здесь. Вверх, у меня вот здесь вот. Понял. Где? Давай, На Нарезки, их нарезки. вверх. Ставьте. Без разницы где-нибудь. Поставьте, время у нас осталось 5 секунд. Вот раньше всегда хэт могла попасть. Ушел на балкон. Поставь бомбу. Хоть бегать. Поставь А, бомбу. Ванечка, у тебя косяк. Я тоже Косяк. раньше мог, У тебя косяк. а сейчас не могу. Еще Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Сравняли уже лучше. Установите бомбу возле Не одного парень, из он объектов. последний Да, сидит не и- нулевые. Раунд Пацанчик вот начался. этот только странный, блядь. Бомба Один взята. парень, да, один парень денчик, и все, остальные вообще нулевые. Кидаю гранату. Граната пошла. Балкон снайпер подсаживается. Вот так, молодец. Ой, вообще молодец. Снайпер снайпера снял. Решить будет. Ебать, бредовый тип. Где? Арка. Пасет плен. Вот так, резай сразу. Выходи, резай. И в меня уже грена летит. Осторожно. Это срез или откуда у них там? Балкон. Как не попало, я вообще не понимаю. Как он через дым, смотри, стреляет. Через дым. Куда тяжал бы, Денчик? Эй, там медики. Ебашьте их, ебашьте. Ребята, добивайте тупик. Еще один здесь медик остался. Арки Сколько ушла. в него садить там Арка, на арке стоит. Арка. Малишка, арка. Мы уничтожили отряд врага. Победа Да за я в нами. курсе, что он там. Что ж там? Установите бомбу. Молодец. Раунд Его со начался. страсти кипят. Бомба Это на взята. Осторожно, сейчас не рашьте сильно. Игрок с бомбой убит. Желтый, трое. Сейчас бы минус 2 метра, чтобы Еле урон проходит. Заходите, Ребята, помогите. помогайте мне. Помогите, синий трактор есть уже. Сейчас бы Да, минус 2 да. метра. Осторожно, медик на желтом, медик на желтом. Красавцы вообще. Ой, Не Еще через один не могу снайпер. оттуда. Граната, осторожно. Реса медика одного. У вас Сразу двое. резно. Бомба взята. Резай балкон сразу. он. А, тут посмотри, пидорас какой. Ну, Голова только торчит. давай. Киньте Ну ему что ты грен. бросил меня, блядь? Ласт раунд, давайте, что вы? Я вылечу тебя. Бомбу ставьте сразу. Бомбу ставь. Что Прикрывайте он не его. он? Давайте, ставьте бомбу, сидим, ждем. Подожди. Кидаю гранату. Граната. Бомбу ставь. Пойду я к нему залезу. Бомбу ставь. Не надо лезть. Да не у Бомбу меня! У кого? Пиздец, в квадрате Ребят. он. Отвлекли меня со своей бомбой. Это... Бомба установлена. Как он так делает? Мы уничтожили отряд Знаете, врага. Молодцы. Победа за нами. Жри, свинец. Плюньте на него еще там сверху. Ух ты, награда какая-то. Выиграть 10 матчей на карте, объект до 17 в режиме подрыв. А, спасибо. Просто выпил, наверное, уже.